Сегодня в Госсовете Коми рассмотрели вопросы обеспечения безопасности в школах и детских садах. Депутаты пришли к выводу, что зачастую эти услуги оказывают некачественно. Охранные организации экономят на зарплатах сотрудников, их обмундировании и соответствующей подготовке. А это может привести к печальным последствиям. Елена Кононова узнала, как сделать школу безопасной. Качество охранных услуг в образовательных учреждениях в Коми далеко не на высоте. В 2019 году сотрудники Росгвардии во время проверок выявили 85 нарушений, в 2020 уже на 11 больше. Среди основных – отсутствие специального допуска, документа о пройденных курсах обучения, медицинского освидетельствования. Такое чувство, что людей в охрану берут прямо с улицы и доверяют им самое дорогое – безопасность наших детей. Проблему с охраной в школах и детских садах подняли Печоре. У нас буквально на днях случилась ситуация, мы сейчас опять уходим в расторжение, опять будем с УФАСом общаться. Во второй школе охраннику стало плохо, группа быстрого реагирования не приехала, школа осталась без охраны и без ничего. И опять сотрудники Росгвардии были вынуждены брать на себя эту ответственность. Они, конечно же, подъехали по тревожной кнопке и подменили с собой те услуги, за которые мы де-факто уже заплатили. Основная проблема кроется в самом порядке выбора охранной организации. В аукционах побеждают те, кто предлагает меньшую цену. Потом экономят на зарплате, налогах, обмундировании своих сотрудников и медицинском освидетельствовании. Качественная услуга, она не должна быть дешевой, да? Она не может быть дешевой по априори, потому что действительно тогда у нас получаются охранники, приходят люди, которые как бы охранники, но не имеют как раз всех соответствующих обучений, значит, не имеют даже иногда там лицензии охранника. Вот как раз и благодаря тому, что идет из-за того, что происходит снижение цены, и как раз организации выходят и выкручиваются сами, и нанимают именно людей, которые, как бы сторожа больше, да, а не охранники. А мы, конечно, хотим, чтобы услуга оказывалась качественной, и не было трагических случаев в первую очередь. Заинтересованное лицо – это прежде всего заказчик. Руководство школы или детского сада должно ежедневно контролировать работу охраны. Необходимо ежедневно проверить наличие удостоверения частного охранника, то есть его статус. Соответствует данный работник статусу, либо не соответствует он. Наличие личных карточки – это подтверждение того, что данный охранник осуществляет охранные услуги именно от той организации, с которой заключен договор. Проверить внешний вид, его состояние и наличие информации профилактической при входе на объект о том, что на данном объекте осуществляется пропускной режим. Основным критерием при выборе охранной организации должна быть не цена вопроса, а качество услуги, отметил председатель Госсовета Коми Сергей Усачев. Проблема требует решения на уровне законов. Конкретные предложения депутаты соберут и обобщат до конца этой недели. Елена Кононова, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.